Представляю новую модель сеялки для песка. Рама, понятно, сделана из профтрубы. Сетка 10 на 10 с ячейкой. Дальше это барабан от стиральной машины. Здесь он полностью в сборе. Мотор стоит, шкив, ремень. Просто было обрезано лишнее. То есть часть барабана срезана. Внутренний барабан, который вращается, тоже срезан. То есть передняя часть его срезана. Этот кусочек барабана с этой стороны стоит от другой машинки. Вот мы видим, что он открытого типа, то есть срезан передний край. И там вот в конце есть такие большие щели, дырки, через которых будет высыпаться щебень там или трава отработанная. Это передняя часть. Здесь впереди я еще планирую поставить упорные ролики, так как он долго не проработает без них. Вот. Моторчик. Все из комплекта машинки. И здесь я поставил временно регулятор оборотов. Потом я поставлю другой, который будет поддерживать обороты, то есть с поддержкой оборотов при нагрузке. Потому что у этого нет поддержки и не очень удобно им пользоваться. Включаем розеточку. Так. Чуть-чуть добавим оборотиков. Может даже газку поддать вот так вот. Ну вот, в принципе, и все. Дальнейшее испытание я уже буду снимать на улице после покраски с роликами передними. Ну и, естественно, песком.